Здравствуйте всем, меня зовут Гарги. Я студентка подготовительного факультета. Я изучаю русский язык в Государственном институте имени Пушкина. Но мы все знаем, что это очень трудная ситуация. Мы проводим урок дистанционно, тоже проводим олимпиад дистанционно. Но перед чем я начну, я хочу сказать вам, берегите себя, потому что это очень важно, чтобы мы заботимся о своем здоровье. И тоже важно, чтобы во время карантина мы будем осторожным и помогаем другим человекам, бедным человекам, и все. Сейчас я начну отвечать. Сейчас я начну отвечать на вопросы. Есть такие вопросы. Помогает ли нам искусство переживать трудные моменты нашей жизни? Да, я согласна с этим. Я думаю так. Искусство – самый хороший вид, который помогает и другим человекам переживать свои трудные моменты нашей жизни. Да. Я думаю, это так, действительно так. Есть некоторые виды искусства, например, музыка, нарисование, черчение, читать стихи и так далее. Но, по-моему, музыка – это хороший вид, или это самый известный вид искусства. Мы иногда очень редко, это иногда бывает так, когда мы на плохое настроение, или мы не знаем, что надо делать, или мы не понимаем себя, и мы не знаем, как будет решительным, и мы не знаем, как решить задачу, мы слушаем музыку, и это помогает нам, и это поднимаем настроение. Это бывает так. Тоже бывает со мной тоже. Я слушаю музыку. В любое время я слушаю музыку. Но иногда, потому что я думаю так, музыка выражает наши эмоции через слова. Да. Потому что иногда, когда мы не понимаем, что мы хотим от нас, через музыки мы понимаем, что мы хотим, что жизнь хочет от нас. Иногда слова, ноты музыки, мы думаем так, все связаны, они связываются с нашей ситуацией. Это так бывает. Еще я хочу сказать, мы недавно прочитали рассказ, и тоже мы видели там, как Ленинградская симфония влияла на человека и соединяла человеку во время войны. Тоже это помогало в такой трудной ситуации, когда в этом городе был блокад, да, который назывался Ленинградский блокад. Да, тоже я думаю, так музыка влияет на эмоциональные состояния людей. И тоже это бывает так иногда. Мы все знаем, что это берет нас в душу, музыка, и тоже музыка действует на нас глубоко. И иногда бывает так, что мы просто, когда мы свободно сидим в комнате, и мы слушаем музыку, и это поднимает настроение. Просто так. И еще я хотела сказать вам, что я думаю так, каждым человеком нравится музыка, потому что
Это помогает не только решить, и тоже это помогает, и это помогает не только решить задачу, это тоже поднимает настроение. И музыка тоже является через музыки, я думаю так, через музыки мы понимаем человека, другого человека хорошо. И тоже между человеками это создает, музыка создает чувство братства, чувство единства. И тоже это является средством коммуникации. Я думаю так. Это так. И второй вопрос. Есть ли у вас любимые стихи, фильм, мелодия, книга, в которым вы обращаете в сложной жизненной ситуации? Да, конечно, у меня есть такое стихотворение, которое я каждый раз просто честно говорю, когда я на плохое настроение, я тоже бывало со мной некоторые ситуации, которые были трагедии, которые были трагедией, я читала и слушала стихотворение несколько раз. Это очень известное стихотворение известного автора нашей страны Рабиндраната Тагора. Рабиндранат Тагор очень известный и знаменитый автор в нашей стране. Все люди знают Рабиндраната Тагора. Его стихотворение просто очень маленькое стихотворение, но очень известное стихотворение. По-английски это называется «Where the mind is without fear». По-русски это «Где мыслят без оглядки осторожны». Но я хочу прочитать только несколько предложений. «Где мыслят без оглядки осторожны, и головы, где держат высоко, а знание доступно и открыто, где мир не состоит из тесных клеток и переборком не разгорожен, где дышат правдой искренние речи, и руки с лица тянутся к совершенству, где разума прозрачная струя не потеряла путь в высоком русле, где мысль ведомая тобою, Отче, где сирится по свободу, отразуюсь туда страну мою от печки подмим. Туда страну мою от спечки подним. Спасибо за внимание. Но это стихотворение он написал в 1912 году, и он получил Нобелевский приз, приз это по-английски, прошу прощения. Нобелевский приз он получил в 1930 году за сборника, который называется «Гитанджали». Но в этом сборнике есть этот поэм или это стихотворение есть в этом сборнике, где мыслят без оглядки осторожны. Но что он хотел сказать? Просто Рабиндранат Тагор, он написал во время, когда наша страна Индия была под Великой Британией, но наши люди долго стали за свободу, и когда они потеряли
когда потеряли, они не были спокойными, они не могут поддерживать свое настроение, тогда написал автор. Но я думаю, так он просто это поэма во форме молитвы к Богу за истинную свободу для своей страны. Но просто через стихотворение автор просто хотел раскрывать свою собственную концепцию свободы. Но просто в первом предложении он хотел сказать, что без страха, как нам надо жить своей жизнью, где нам надо держать свои головы высоко, нам надо. И нам надо жить жизнь свободно, не надо бояться, почему так. Но мы знаем, что наша страна была долго под британское владычество. Но действительно так, это правда. Они направили нам долго, 70 лет. Но это была трудная ситуация, когда они направили нам. Что мы сделали? Мы не сделали свободно. Но просто потом там были известные авторы, которые всегда вдохновляли каждого человека в это время. Но из них был Рабиндранатом Тагором тоже.